Добрый день! Сегодня мы поговорим о таком важном аспекте цифрового продвижения, как реклама в социальных сетях Facebook и Instagram. Для того, чтобы понимать, как работает реклама, давайте для начала разберемся с тем, что такое алгоритм и как он работает. Когда мы заходим в нашу ленту в социальных сетях, мы видим публикации людей и брендов в определенном порядке. Facebook и Instagram используют сложные алгоритмы, чтобы определить, какой контент показывать каждому пользователю в его ленте. Как это происходит? Алгоритм анализирует поведение пользователя и смотрит, что человек просматривает, комментирует, чем делится, что сохраняет и на что ставит реакции. Таким образом, алгоритм определяет, что показывать чаще, а что реже. Благодаря рекламе бизнес имеет возможность попадать в ленту тем пользователям, которые наиболее вероятно отреагируют на нее. Теперь давайте поговорим о самой рекламе. На Facebook и в Instagram есть два подхода к рекламе. Первый – это кнопка Boost на Facebook и ее аналог Promote в Instagram. В русском варианте это кнопка «Продвигать». Такая кнопка есть под постами, уже опубликованными на вашей странице. Нажимая на эту кнопку, вы получаете возможность быстро настроить рекламу для публикации. Это быстрый и простой способ увеличить охват поста. Однако этот метод предоставляет ограниченные возможности таргетирования и может быть менее эффективным для расширенных маркетинговых кампаний. Второй инструмент – это Ads Manager или рекламный кабинет Meta. Вот это уже очень мощный инструмент, который предоставляет рекламодателям больше возможностей контроля и таргетинга. В русскоязычных ресурсах рекламный кабинет часто еще называют просто таргет, а человека, который настраивает рекламу – таргетолог. Используя рекламный кабинет, рекламодатели могут создавать и управлять рекламными кампаниями с конкретными целями и подробными параметрами таргетинга. С помощью первого способа, кнопки «Продвигать», можно поставить рекламу, которая фактически расширит доступ к уже опубликованным на вашей странице публикациям, Stories и Reels. После того, как вы ее нажмете, вы можете выбрать вашу целевую аудиторию. Это география, то есть где люди живут или находятся, возраст, пол и интересы. При этом у кнопки «Продвигать» на Facebook гораздо больше функционала, чем у аналогичной кнопки в Instagram. После того, как вы настроили целевую аудиторию, вам предлагается выбрать бюджет, длительность рекламной кампании и отправить ее на утверждение. Да, все рекламы Facebook и Instagram утверждают в соответствии со своими правилами. Как мы уже обсудили, этот способ рекламы подходит для быстрого продвижения контента. Более сложный и глубокий способ настройки рекламы – это рекламный кабинет, Target или Ads Manager. Он предоставляет рекламодателям расширенные функции и возможности точного таргетинга, настройки целевой аудитории. Как проходит процесс здесь? Давайте рассмотрим шаг за шагом. Для начала из множества целей компании вы выбираете ту, которая подходит вам. Скажем, подписка на страницу Facebook, просмотр видео, повышение посещений веб-сайта, больше сообщений и так далее, в зависимости от того, чего вы хотите добиться. После этого вы выбираете длительность и бюджет, причем здесь можно как зафиксировать общий бюджет на всю длительность кампании, так и определить, сколько долларов в день вы хотите ставить. Большой разницы тут нет, выбирайте то, что вам удобнее. Главное, не забудьте указать, когда ваша кампания закончится. После этого уже приступаем к определению целевой аудитории. Расширенные настройки таргетирования рекламного кабинета включают не только географию, возраст, пол и интересы, но еще и демографические данные. Что это такое? Это, например, сфера работы, образование, может быть даже наличие детей, путешествия, месяц рождения и так далее. Представьте, что вы продаете ювелирные украшения со знаками зодиака. Вы можете настроить рекламу, чтобы конкретные украшения с конкретными знаками зодиака, как реклама, представлялись людям, рожденным в тот или иной месяц. Фактически, рекламный кабинет позволяет вам создавать тщательно подобранные рекламные кампании, которые находят отклик у вашей целевой аудитории и увеличивают ваши шансы на конверсию. Конверсия – это заказ или покупка. После этого мы можем решить, где конкретно хотим показывать наши рекламные объявления. Тут можно положиться на выбор рекламного кабинета, а можно выбрать самому. Например, вы хотите, чтобы ваше видео Reels рекламировалось только в этом секторе. Или наоборот, не хотите, чтобы реклама в Инстаграме шла через истории.
После всех этих настроек мы подходим к самому главному отличию рекламного кабинета от кнопки «Продвигать», а именно к выбору контента. Что это значит? Это значит, что вы можете ставить на рекламу посты, которые не были опубликованы на странице. Они будут появляться в ленте вашей целевой аудитории как обычные рекламные посты, но при этом на вашей странице опубликованы не будут. Это значит, что одновременно вы можете настраивать много очень персонализированных рекламных публикаций для каждого сегмента вашей аудитории. Еще одна важная функция рекламного кабинета – это создание пользовательских аудиторий. Давайте поймем, что это такое. Как правило, для рекламы мы таргетируем пользователей по разным показателям, которые касаются именно их. Сколько им лет, где они живут, что любят и так далее. Но благодаря пользовательским аудиториям мы можем выбирать пользователей по другому принципу, а именно по тому, как они до сих пор взаимодействовали с нашей страницей и нашим контентом. Скажем, вы можете создавать пользовательскую аудиторию, состоящую из тех людей, которые посетили вашу страницу в течение предыдущего месяца, или из тех, кто написал вам сообщение за последний год. Можно сделать аудиторию из людей, кто ответил положительно на страничку вашего мероприятия на Фейсбуке, или из тех, кому понравилась какая-либо ваша публикация в Инстаграме. Тут же посетители вашего веб-сайта, люди, электронные адреса которых есть в вашей базе и так далее. Наверняка вы сами часто замечали, как вы заходите на какой-то веб-сайт или страничку, а потом реклама этого бизнеса постоянно появляется в вашей ленте. Именно такими инструментами, как пользовательские аудитории, это и делается. Такой целенаправленный подход помогает поддерживать связь с потенциальными клиентами, проявившими интерес к вашему бизнесу, что повышает вероятность покупки, конверсии. Ну и напоследок давайте разберемся, как же Мета, это Facebook и Instagram, решает, сколько будет стоить ваша реклама. Наверняка вы сами замечали, что иногда за условную 1000 показов вы платите одну сумму, а в другой раз совсем другую. Так от чего же это зависит? Когда вы создаете рекламу, вы устанавливаете бюджет, который представляет собой максимальную сумму, которую вы готовы потратить на свою рекламную кампанию. Для Меты это становится ориентиром. Далее Мета смотрит, сколько рекламодателей в конкретный момент конкурируют за конкретную целевую аудиторию. Скажем, вы хотите включить рекламу для молодых людей из Таджикистана, возраст 25 лет. Помимо вас есть еще 10 рекламодателей. Мета устраивает автоматический аукцион, чтобы понять, сколько каждый рекламодатель будет платить за рекламную единицу. Фактическая стоимость вашего объявления определяется на аукционе объявлений автоматически. Вы конкурируете с другими рекламодателями, нацеленными на ту же аудиторию. Потому реклама, скажем, в Лос-Анджелесе обходится дороже, чем реклама в Душанбе или Ереване. Все дело в том, что рекламодателей, сражающихся за внимание одной и той же аудитории, меньше в Душанбе и Ереване, чем в Лос-Анджелесе. И именно поэтому реклама дорожает на 8 марта или на Новый год. Рекламодателей становится больше. Стоит также помнить, что аукцион учитывает релевантность и качество вашего объявления. То есть, чем лучше на него реагируют, чем больше оно нравится людям, тем дешевле станет. Так что помните, что чем интереснее ваша реклама, тем меньше вы будете за нее платить. И всегда старайтесь создавать интересный контент.